детям рассказывать, что то, что они прочитали ВКонтакте, то, что они прочитали в Фейсбуке, далеко не обязательно правда. Методы манипулирования нашим сознанием через сеть и через сетевые сервисы, они будут совершенствоваться. Открою секрет, что скоро-скоро-скоро выйдет игра «Крым наш». Можно будет от имени Яроша поубивать немножко сепаратистов. Ну, <свят> Насправді там mm -hmm. далі починається такий такий треш з бензопилами і хлопці йдуть. <свят> і там дійсно такі кльові починаються рівні, але до того треба дійти, і це все потрібно відкрити. Якщо на девайсі стоїть українська мова, там з'являється ті машинка, з'являється Яценюк, з'являються тобто там такий преміум контент. Для англійської версії все там доволі таке виглядає пристойно, <плес> да, там якісь монстри, зомбі бігають ну, такі доволі пізнаваємо лиця. Ви знаєте, ейфорум настільки різноманітний, що кожен тут знаходить що своє. Перше призначення і що тут є всі. Тобто Це найбільша конференція в Україні, яка збирає абсолютно всіх, хто хоч якось стикається з інтернетом, і тут є можливість приймати топів всіх найбільших компаній, які працюють в інтернеті, а всі цій Стенд кожен для кожного комусь цікавий дрони, комусь цікаві а, турелі, що щось що, що стріляє, комусь цікавий стенд компанії Google, а, комусь цікавий часопис. Кожен може щось знайти для себе, якісь рішення, як ІТ, так і не IT, які технічні, які цікаві для себе. Я в, а, координую волонтерський потік, який тут після 1953, і на який мені вдалося зібрати а, всі не, найвідоміші волонтерські проєкти, які щось робили, роблять в сфері ІТ. Це як а, щось. І для мирне життя, і для військових, які які створюються, також it рішення для реабілітації поранених. Це ті літаючі рішення для військових. А, тут на стенді ви могли, могли бачити там, є навіть турелі і щось і, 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 і практично ще що також створюються група волонтері І хотілося б представити дуже багато і беруть участь в Одеску Пентаго, хотіли би представити те найкраще, що вони зробили. Для, для, Украины, для украинской армии, для украинского народа. Профессионально это на стенде Intel вам расскажут. Мы же используем это в образовательных целях. По мощности это микрокомпьютер равен, ну, как ноутбук пятилетней давности, топовый ноутбук пятилетней давности. Здесь два ядра, двухъядерный процессор, Wi-Fi, Bluetooth, 2 гигабайта оперативной памяти. Вот. Ну, то есть для интернета вещей разработано, по сути. Можно делать умные не знаю в холодильнике и так далее и тому подобное. Это первая 3D модель напечатанная в космосе. Да. Есть такой принтер, Made in Space называется. Да, а, и вот это первая модель, которую он распечатал. После этого там, через месяц выложили в сеть, и уже все могли себе напечатать такой ключ, который на МКС был напечатан специальным 3D-принтером, который печатает в условиях невесомости. То есть там совершенно другие материалы, другие температуры рабочие. Вот. Но, образно говоря, отправляем туда пластик, а космонавты сами уже решают, что им нужно. Ну, вот в час я походу да. Знаешь, что ты? Людей может сюда вот рука оттянут, чтобы коробку прикручивать. А вот для тех, кто никого не воды, ты просто седаешь и Ну, Это такие iPhone на колесах. Пришла идея такая, так как Одесса, да, это на Юнице 5. Одесса достаточно такой ботафорский город в плане декора. И мне пришла идея, ну как бы как сохранять архитектуру, то есть памятники. С помощью 3D-сканирования, да? А затем вот, когда начала появляться э, технология как Oculus, вот эти вот э, прототипы виртуальной реальности доступные, я подумал, что можно собрать этот ну, такой проект, по которому можно будет ходить, ну, как в, в игровом виде То есть мы делаем такой э, набор локаций, да, вот. А это автобус Нет, я... Да, там маршрут какая-то, Передавай привет. Это, наверное, 190-я какая-то, может, там даже можно увидеть. Вообще, так в принципе, судя по количеству людей, как я вчера тебе сказал, да, что видно, что много людей, да? Помнишь это? есть Подлианский предлагал ввести я знаю, да. в Конституцию, когда да, да, да? Так вот это будет тому, что сразу выйдет. Порядка 6 тысяч человек прошло через вход уже. Вот. Но это еще не полная у меня информация. Поэтому... Как, как, как называемую 4 систему, как э, называют, которая позволяет из разных источников э, разведданных собирать развединформацию, информацию, э, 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 разграничивать ее там, по правам доступа на карте, а потом выдавать в разные системы. Например, ради, э, может, разведчик может нанести разведданные, что вот э, на карте вот здесь находится там ренадер и двигается он вот, например, в таком-то направлении. И как только мы наносим это на карту, то остальные участники этой системы эту информацию получают, вплоть до штаба.